С берестой дело спора пошло. Вот конфорочка, таежная плитка задымила. Медведя пусть предупреждает, что здесь есть человек. Полежим, поотдыхаем в таком прекрасном месте. Под этой елочкой красавицей. Но отвлекаться не стоит, надо контролировать все. Огонь. Будем чай допивать, как белое солнце пустыни. 12 часов воткнул лопатку. Саида, да, ребят, не 12 часов, а, короче, уже 7 час. Вот так вот. Сами надо вырубить, чтобы не мешал там. А у нас дело движется. О, закипел, дорогой. Снимаем с плиточки палочкой, выручалочкой. Не упасть, только бы ему сейчас. И это верно. Не упасть. Завариваем. О, на природе такой красавица. Сейчас заварится и перельем в тот чайник. Ну, а в этой будем готовить уху правдишную. Готово. Перелили. Все четенько, все классно. Вон дым как пошел. Идти-то никуда не надо. Все под рукой. Вот они, видите, сухие веточки. И маленько туда. И все будет у нас четко. Тут даже от этого есть. Ну, сейчас на уху водичка будет гретая. Ну вот, четко стоит. Можно даже с елки сухих, видите, сухие ветки у нее. Нижние как бы отмирают, а верх остается. А эти как бы уже в тени, получается, они не нужны ей. Вот они отмирают. Готовый хворост. Так. О, кто-то ходит. Деревья ломаются. Главное топором нижнюю не трогать, а то все это дело у нас хозяйство, вся уха прольется. И это нехорошо. Все, у нас водичка закипела, готова. И рыбка. Крупный елец. Вот такой. Так, не упади. И осторожно. И окунь. Все, у рыбы глаза побелели. И уха наша готова будет. Воду подсолили заранее. Последний момент пришло непредвиденное. Она чуть не упала. Но я ее вовремя поддержал. У рыбки глаза побелели. Глазки белые. Видим. Все, наша уха готова. Приятного аппетита. Все, чай и настоящая уха из одной рыбы. Ну, получается, у нас одна сторона плитки готовая. Сейчас это бревно полностью подвинем туда. Пусть оно такое же обгорает. Сухое рубить вообще, ребята, сложно. Сухое надо пилить. А у нас пила, ну, метров, так это 800. Диван постепенно принимает форму, как под наше тело. Ну, вот так вот. Стенку к ночи приготовили. Сейчас обгорит один конец. И нижний, ну, нижний долго, он сыроватый. У нас получится вот сколько можно ставить дровин сразу. Дровину перевернул с сырым концом. Она трухлявая, будет тлеть, дым давать. Нам огонь-то сильный не надо. Тут нельзя большой огонь. Ну, вот так вот. А эту отложил. И более-менее приготовились. Чай, уху сварили. Тут стенку сделали. В принципе, все отлично. Часов есть, когда еще удочку подналадить можно. То груз Серега оторвал, короче. Камушек у меня был классный. Оторвали. Теперь приходится
как бы с солнышком, да, вот так. Красивенько. Сейчас это начнет тлеть. То-то верхнее бревно сухое, а в нижнее сырое. Сухой корочки с чайком. Сильный костер-то не нужен, нам чтобы дым был. Вот если я и говорю, это трухля начнет тлеть и дым давать. Ну и чтобы Мишка почувствовал сразу. У нас пленки, конечно, нету, но чтобы близко не подходил, чтобы отмашка, чтобы дымом было пахло, что тут кто-то есть. И он будет уже настороже сам. Предупрежден как бы. А то раз шел, наткнулся. Кто тут спит, кто спит, конкурент. Ну, было мне такое, нападал, короче. Шумит там ветер, да, куда дым. Точки на солнышке почти высохли. Ну вот она, это, наша елочка. И дым оттуда. Да. Змеиная скала, на которой сегодня ходили. И ствол, ну и ствол нашей елочки. Ровный такой. Ну, 1,5 обхвата будет. 1,5 обхвата будет. Всегда красиво. Да, как корни вымывает. И грунт. Красотища. Вот она, красавица, скала в вечернем свете. Ивановское место. Удачно дерево упало. Береза заломала, одну загнула. И дом пообтесала. Пушки так и хлюпают. Хлюп, хлюп. Прыгают. О, эти 2 кедра мы сверху смотрели, которые. Вот на краю растут 2 кедра. Или пещерка, она не пещерка. Просто влажное место. Так смотрится. И удочка где-то здесь. Только я уже и не помню где. Высоко поднимается, да? Льдом потерло где. Ивановское место. На 800 граммов тут ловил. С той стороны забрасывал под этот камень и ловил хариса. Здорового. А это вот природная, создана каменная мостовая. Видите? А, место красивое, конечно. Но крутояр здоровый. Хариса поднимать тяжело. Не знаю, как он его доставал на 800 грамм. Пыженько, видите, все поросло. Вот такие веточки у него, вот такие листочки. Как, не знаю, не рябинник же. Другое какое-то растение. Раньше ходили, прогал сбоку хороший. Там нормальный. Пройти можно. Хочет пыжнику уйти хорошо, а в обратную сторону каждая колючка упирается в живот, колено. Что... Вот чистая тайга. Отражение. Поснимать тоже классно. Воды стремительный, корма много несет. Ну и рыбка, соответственно, тут держится неплохая. Видите, закуток какой. Ей кормиться удобно. Вот. По поверхности я не знаю, она вот при мне сейчас играла. И, значит, мы не ошибаемся.